Беляу. Протяжная татарская народная песня на слова Габдуллы Тукая. У Тукая эта песня прежде всего звучит в его стихах. «Зюльган эмит» – «Прерванная надежда». В этих стихах глубоко опечаленный поэт рассказывает о своей судьбе, судьбе сироты, как он рано лишился своей матери. В этих стихах вся печаль, грусть Тукая, связанная с образом матери. Там даже есть такие слова в самом конце. «Всех сердец теплей и мягче надмогильный камень твой». Слезы наворачиваются, когда слушаешь эти стихи. В народе эта песня бытует давно, но со словами Тукая эта песня обрела новую жизнь. И по сегодняшний день эта песня уже живет со словами Габдуллы Тукая. Послушаем слова этой песни. Ey müqəddəs мұңлы сазым, ойнадың сен ник бик аз. Сен сынасың, мен сүнәмін, айрылабыз ақырысы. Ұшты дүния шетлігінен тарсынып көңілім құшы. Шат яратса да жиһанға, ят яратқан Раббысы. Послушаем эту песню. Еще раз услышьте, сколько печали и грусти в этой песне. Но мы не плачем, слушая эту песню, но слезы сами собой наворачиваются, даже если мы не понимаем слова этой песни. Потому что в самой мелодии этой песни есть какое-то щемящее чувство, чувство печали, чувство тоски. Yaratkan Rabbim
яратса да жиһанға ят яратқан Рахмет. Огромное спасибо хочется сказать Габдулле Тукаю. Рахмет сиңа, Тукай. Потому что без родного языка человек был бы, наверное, лишен какой-то своей основы жизненной, связи с предками. Без колыбельных он, наверное, вырос бы совсем другим человеком. Ему нужна и мама, и близкие люди в жизни его, потому что они тоже составляют опору в его жизни. Мили Мангнар, национальные мелодии, тоже нужны человеку, потому что без них нам не хватает чего-то, потому что это те вещи, которые нам нужны, они нас питают изнутри. И, конечно же, человеку нужен родной край, Туган жире кирек, родной край Татарстан, родной мой край Татарстан. Так будет заканчиваться наш проект. Как Тукай так смог угадать, что все должно быть родным человеку? И родной язык, и родная мать, и родная сторона. Все человеку должно быть родным. В этом, наверное, есть главная гармония человеческой жизни. Хотелось бы задать вам вопрос. А как вы понимаете это родное вот в этой песне? И, пожалуйста, постарайтесь нам раскрыть свой секрет, а как вы ощущаете? Я согласен со всем, что вы перечислили. Насчет МОНа – это внутреннее состояние человека, я думаю. Мы с детства выросли на этих песнях, по радио слушали, сначала стихотворение в школе учили, потом по радио уже эту песню. И про эту песню, и я очень люблю эту песню исполнять, слушать. Но она тебе нужна в жизни? Нужна она людям, эта песня? Конечно, нужна. И мы сейчас своим детям тоже стараемся это передать. Как это правильно? Когда есть что передать. И это народное наследие, конечно же, должно быть передано нашему поколению, наших детей, внуков, правнукам. Тогда, наверное, жизнь будет жить постоянно, она не будет останавливаться. Да, она может быть разной, но это наследие, это то, что нас питает от наших предков к нашим потомкам.